Всем доброе и чудесное утро. Я рад вас приветствовать на нашем радиоэфире «Беседы со Вселенной». И сегодня я чувствую порыв и желание сказать вам некоторые слова. Чувствую, что Вселенная таким образом хочет достучаться с любовью и с нежностью до многих-многих людей. Услышьте эти слова. Вы никому ничего не должны. Еще раз. Вы никому ничего не должны. Воспримите эту истину, эти слова на разной глубине. Посмотрите на нее с разных сторон, с разных точек восприятия. Поразмышляйте о ней. Ведь что такое чувство долга? Должна или должен? Очень часто матери считают, что должны своим детям. Они действуют, да, из любви, но при этом любовь напитывается и чувством долга. Это все равно, что в стакан с родниковой водой насыпать грязи. Пить ее уже не так приятно, и она не так полезна. Более того, иногда она может быть даже очень вредной. Когда происходит, например, воспитание детей из чувства «должна», я говорю именно про матерей, потому что у отцов там немножко другое состояние, другое чувство. Там не чувство долга. Матери же со всей любовью очень часто именно соприкасаются с чувством «должна». И они словно кладут свою жизнь на алтарь жертвы. Но в этот момент, забывая про себя, и забывая про себя не в той ситуации, когда вы соприкасаетесь с нечто большим и растворяетесь в нем, и понимаете, что вы и есть нечто большее, познавая себя настоящих, забывая о своих интересах, о своих желаниях, о своем счастье. Они превращаются в несчастных, замученных женщин. От этого страдает брак, семья. Дети, неважно, мальчики это или девочки, они смотрят на это и учатся этому. Оно не учится тому, что нужно отодвигать свои желания и свое счастье на когда-то потом. И тоже постепенно идут к жертвованию, к чувству долга. Потом они берут кредиты, рассрочки, различные истории, ходят на работу, которую не любят, живут в отношениях, в которых несчастливы. Почему? Потому что чувство долга выходит на первый план. Это маленький росток, который прорастает в очень большое количество различных отклонений. Неприятных ситуаций, назовем их так. Если человек ходит на работу с чувством долга, он должен. Он должен содержать семью, он должен зарабатывать. Работа не приносит ему удовольствия. Что он может дать своему руководству, сотрудникам, коллегам, клиентам? Может ли он дать что-то хорошее? Да, он будет выполнять минимум задач. Но это все равно, что заниматься сексом без любви. Механическое действие, которое не даст ни прилива сил, ни чего-то еще. Вы получите немножко энергии от циркуляции энергии между двумя телами или между вами и работой. Эту энергию вы конвертируете в работе на деньги и потом их точно так же потратите. Почему? Потому что состояние должника не позволяет создать капитал, не позволяет создать накопление. Чувство долга в отношениях
чаще всего у мужчины это должен что-то сделать. Должен вырастить дерево, построить дом, ребенка вырастить, посадить дерево. Но на самом деле это все очень навязано. Вы не должны. Здесь может быть много возмущений внутренних, я понимаю вас. Но поймите, действия из любви и из долга противоположные. Что бы вы ни делали прекрасно из чувства долга, в итоге это создаст лишь больше проблем. И в то же самое время, если вы начинаете следовать своему зову и следовать чувству любви, не избегать. Наоборот, когда вы убираете чувство долга, когда вы понимаете, что я никому ничего не должна или не должен, это не тот момент, когда вы от всего отрекаетесь и говорите: все, я никому ничего не должен, я не буду делать это. Вы это-то не будете делать. Но у вас начнет появляться смелость и решительность действовать в том, что вы выбираете, в том, где вы счастливы. И у вас будет появляться, наоборот, энергии и действия, и какие-то задачи, но уже в направлении того, что вам нравится. И вот здесь важна смелость, решимость, а она будет появляться все больше, когда вы будете следовать за чувством внутреннего счастья или благости. Послушайте вчерашний радиоэфир про то, как когда вы счастливы, вы открываетесь потоку Вселенной, оно буквально ведет вас. Счастье – это признак, индикатор того, что вы на верном пути, того, что вы действительно реализуете свой потенциал. Если вы выберете счастье, ваши дети скажут вам спасибо. Мужья, жены, даже если вы с ними расстанетесь, потому что вы с ними были всю жизнь несчастливы, они скажут вам спасибо, и у них, возможно, наладится все, точно так же, как и у вас. Делать шаг навстречу своему счастью. Работа нелюбимая, вы на ней работали 20 лет. Сделать шаг в направлении того, что вам искренне хочется, можно постепенно, как младенец, маленькие шаги. Чуть-чуть творчества, чуть-чуть разрешений себе больше, прослушивание радиоэфиров этих и осознание каждой истины каждого момента. Раздумывание и размышление о том, что как это, я никому ничего не должна или не должен, а что тогда я хочу делать? Если вам вдруг нравится работа, или вы работаете, но вам не нравится какой-то функционал, и вы понимаете, что вы никому ничего не должны, вы удивитесь, но вы начнете на этой же работе, или можете начать, делать больше своего функционала, тот, который вам не говорили, что вы должны делать. Я делал точно так же. И в свое время под меня создали новый отдел в компании, которая как раз-таки вообще этим направлением не занималась. У нас компания занималась определенной деятельностью. Когда я еще давно работал на наемной работе, я чувствовал и действовал не из чувства долга, а из того, что хотелось, из того, где я был счастлив. И я делал больше, и я делал много того функционала, который не вписывается в рамки нашей компании. Потом генеральный директор и собственник создали как раз-таки для меня отдельный отдел. Дали мне полный карт-бланш. И сказали: Игорь, это твое направление, делай. Потом же я создал свою компанию в этом направлении. Поймите, когда вы начинаете действовать из состояния счастья, из состояния свободы, все происходит очень интересно. Тогда с вами Вселенная, и у вас множество чудес происходит. Поэтому сегодня я предлагаю вам обратиться ко Вселенной со следующей просьбой. Вселенная, здравствуй. Пожалуйста, помоги мне действовать из свободы и из любви.
Помоги мне выбирать каждый шаг, каждое действие из свободы и из любви, постепенно или наилучшим для меня образом. Я знаю, что ты прекрасно это делаешь. Спасибо, Вселенная. Прислушайтесь к тому, как вы себя начинаете чувствовать и ощущать, в то время, как говорите об этом. Вы прекрасно знаете об этом. Я желаю вам чудесного дня, больше чувства, свободы, любви и действий из этого состояния, с детьми, в семье, в работе, в повседневной жизни, каждый момент времени. Если вдруг где-то сбиваетесь, включайте любой наш радиоэфир. Вселенная вам подскажет, какой именно сегодня послушать. Чудес и с любовью к вам. И до встречи в понедельник, уже, если через YouTube смотрите, на новом канале, где будут выложены как раз-таки все наши радиоэфиры. Ссылочку на него вы найдете здесь, ниже в описании под этим видео как раз-таки. И там же будут проходить все новые, чтобы все были в одном прям месте. В Литресе, в Яндекс.Музыке, в ВК, там везде вы можете слушать в нашем любимом Wave, там же, прям вот где и слушали, там все остается, также там сразу транслируется вот сейчас практически, не помню точно, 14-16 площадок где-то. Вам чудес и до скорого!